Всем привет! Хотел рассказать, что может быть с помпой и другими деталями после того, как ремень заменили в мастерской, которая делают натяг ремня на глаз. То есть, одним словом, как натянули, так натянули, все, пофиг. Сделали, машина поехала дальше. Это помпа с машины Е38 с мотором М60. Кстати, еще такое вот небольшое отступление. Помпа для М60, для Е32, Е34 разная от Е38. У Е38 есть вот этот вот дополнительный выход. Вот он. На выход на расширительный бачок. Вот на Е32 и на Е34 его нету. То есть, смотрите, эта помпа прошла 10 тысяч километров. И потекла и зажужжала. В чем проблема? Это фирма Дольц. Вот если же сфокусируется. Вот, пишется, что это Италия. И, короче, качество хорошее. По крайней мере, из тех помп, которые уже ездили этой фирмы, проблем с ними не было. То есть тут уже ржавчина, оно месяц в гараже где-то лежало, потому уже такой вид не особо товарный. Значит, первое, что началось, это вот этот вот шум. Вот этот шум, думали, что ролики. Ролики смотрели, нет, не ролики. Смотрим, я не знаю, генератор, нет, не генератор. Но абсолютно все, что к этому ремню приходит, все смотрели. Не думали, что это помпа. В итоге, когда в очередной раз снимали ремень, увидели люфт. Люфт вот шкива помпы. И все. Короче, виновник событий уже был найден. Вычислили, что это помпа. Сняли помпу для замены. В итоге 10 тысяч километров. Смотрите внимательно. Представляете? Вот. Вообще. Люфт полнейший. Просто полнейший. При том, что она еще, так сказать, работала. Факт остается фактом. Здесь вот идет шкив, ремень через ролики. Вот здесь находятся ролики. А ролики находятся на гидроамортизаторчике. Этот гидроамортизаторчик был стянут полностью. В итоге ремень не отыгрывал все вибрации. Короче, он был натянут просто по самое не могу. Это в СТО, там где ремонтируют Жигули, Газели и тому подобное. Менялся ремень, я так понимаю, потому что люди, видно, не сталкивались с гидронатяжителями ремней. И натянули его просто до последнего. В итоге помпа вышла из строя. Также были заменены ролики самого гидронатяжителя, потому что они тоже также начали болтаться, люфтить, хотя они тоже были новые. Вот еще раз показываю. Вот. Вообще, люфт просто зверский. Так это хорошо, что так бы вот еще вот это могла до такой степени уже... Да, это вообще болтается. До такой степени оно уже разнашивается, что начинает выедать корпус крышки передней ГРМ. Ну, это тогда уже крышку надо будет менять. Но одним словом, смотрите, где вы обслуживаете машину, или же все-таки контролируйте тех, кто обслуживает вашу машину. И что еще хотел сказать, что в принципе по качеству эти помпы, ну, то есть продавались и ставились 100 раз, еще раз, фирма Дольц. Ходят отлично. То есть вот такая вот проблема случилась после натяжки. Потом заменили ремень, натянули как положено, и проблема ушла. То есть делайте выводы, где вы обслуживаетесь и у кого. Всем спасибо и не ломайтесь. Всем удачи.